тебя относится. Поверь, он очень требовательный. У нас конец рабочего дня, и он всегда почему-то задерживает меня. Ладно. Дорогой, мне кажется, я беременна. Неужели? У нас получилось? Я думаю, у нас не получится, ведь у тебя такой короткий крючок. Наш ребенок будет самой лучшей клубничкой на свете. У камина в 6 утра. Поздравляю! Ваш ребенок родился здоровый! Дайте мне моего ребенка! Что это? Почему я держу банан? Клубника! Какая-то ошибка, я сейчас все объясню. Что ты объяснишь? Я клубника, ты клубника. Как у нас мог родиться банан? Я не знаю, как так получилось. Почему он копия? Точь-в-точь твой босс. Какая же я Ты ж... Я всем рассказал, что у меня будет ребенок, а теперь у меня в руках вот это! Что за ужас? Что мне теперь делать? Я бы сделал ананас! последний вздох. Осуждаю! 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 Я каждый раз загадываю. Осуждаю! Больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты больше не моя. Я хотел... Мои сны